Что случилось? Вам плохо? УЗИ показала, ребенок умер. Вы беременны. А с чего вы взяли, что плод замер? Сказали срочно делать аборт. Вы УЗИ делали у нас в больнице? У Надежды Алексеевны? Нет, у себя в городской наблюдалась. Вы знаете, мне кажется, он шевелится. Я сюда пришла еще раз сделать УЗИ. Направили к Думанскому, а он сказал, идите к себе в больницу. Так, пойдем со мной, сейчас мы все перепроверим. Успокойтесь, пойдемте. Я не вижу никаких проблем. Сердцебиение ребенка прослушивалось очень ясно. Ваш ребенок нормально развивается. Это что значит? Если бы я поверила первому УЗИ, я согласилась на аборт, я бы своими руками убила своего ребенка? Все, успокойтесь. Теперь все будет хорошо. Вы подождите в коридоре, а я напишу заключение. Это уже не первый случай. В смысле? Подожди, они что, из городской больницы присылают пациентов УЗИ проверять? Пока эксцессов не было, но… Надо с ними срочно связаться вообще. Что у них происходит? Куда они смотрят? Бардак какой-то. Поверьте, я этого так не оставлю. Успокойтесь, пожалуйста, успокойтесь. Ваши эмоции жену уже не вернут. Моей Стасе было 27 лет. Только 27, и она умерла. Потому что ваш Широков… Слушайте, я вам искренне сочувствую, но при чем здесь мы? Ваша жена умерла в другом городе после посещения другого центра репродуктологии. Там уже всех уволили. Всех, кто был причастен. И до вас доберутся. Мы обратились в ваш центр, к вашему пресловутому Широкову. И если бы он не оказался таким дилетантом, моя Стася никогда бы, поверьте, никогда не обратилась за помощью в другой город. Господин Панин, я прошу вас, вы успокойтесь и внимательно меня послушайте. Я вам обещаю и даю честное слово, что с вашей жалобой мы разберемся, причем самым тщательным образом. Доктор Широков? Да, здравствуйте. А вы, кажется, Панин, если не ошибаюсь. Кажется. У вас остались наши генетические материалы? Да, в чем дело? Я же предупреждал Станиславу, что… Можете выбросить. Стася умерла. Что? Как умерла? Потому что вы отказались ей делать повторную процедуру ЭКО. Дело не в моем желании, хочу или не хочу. Ей нельзя делать эко. А вы что, обратились в другую клинику? Стася умерла от гиперстимуляции яичников, потому что ты не предупредил о том, что это смертельно опасно. О! А что это за прелестное создание оккупировало лабораторию Льва Борисовича? Здрасте. А я его дочка, Анфиса. Здравствуй, Анфиса, а я Вита Игоревна. А чего он тебя здесь заточил? Ну, мама уехала, бабушка заболела. А я к папе попросилась. Понятно. А он лучшего места, чем лаборатория, найти не смог. Да ладно, мне все равно нужно подтянуть хвосты по алгебре и геометрии. А ты знаешь, Анфиса, я в школе отличницей была. А по алгебре и геометрии даже олимпиады выигрывала. Хочешь, помогу? Можно. Только при одном условии. Ты голодная? И я страшно. Пойдем перекусим. А то грызть гранит науки на голодный желудок, оно как-то не годится. Ты со мной согласна? Да. Не, мама всегда. Слушай, Лиз, я вернулся домой, а перед глазами все время Валерия. Так я этому лягушатнику и поверил. Слушай, смотрю на ее фотографию и плачу. Ты плачешь? Жак плачет. Валерий. Я виню себя за то, что лишил себя в жизни главной радости.
Ну вот хоть это хорошо, что он понимает, что дети – это радость. Да. Черт. Сама же сегодня радость на работе, а я забыл. Извини. Вот так вот. Анфиса Львовна, а где мы, простите, ходим? Ага. Хорошо, значит, будь там, я подойду сейчас. Да, не уходи. Ромочка, я видел Думанского, он мне Да сказал, я что... знаю только, что говорил с супругом Паниной. Слушай, вот скажи мне, чего он скандалит? Ну вот чего? Мы его видели один раз, когда он генматериал еще сдавал. Когда это было? Да-да. А она такая приятная девушка. Ну вот зачем она ехала за 100 километров делать процедуру, которую мы ей запретили? Зачем? Да я тоже этого не могу понять. Бред. Черт. Я же за Анфисой шел. Я сейчас. Давай, давай. Геометрия. Как же люблю геометрию-то. В 8 классе. Спасибо, что спасли от голода, Вита Игоревна. Так, Анфис, давай договоримся. Я для тебя Вита и не вы ко мне, окей? Окей, а у вас, то есть у тебя, тоже дети есть? Есть. Сын Колька, 7 лет. Вот в школу пошел. Пришлось вспомнить всю школьную программу с 1 по 10 класс. Везет тебе. Ты 10 лет училась, а мы 11. Так, Анфис, в школе очень хорошо. Делать ничего не надо, кроме того, как учить уроки и строить мальчикам глазки. Кстати, мальчишки пристают. Ну, бегают за мною два, Макс и Сережка. Они мне оба нравятся, не знаю, что делать. Ну, что делать? Спроси у мамы. Мама плохого не посоветует. У мамы сейчас свои проблемы. Дядя Витя, мамин муж, уговаривает ее эмигрировать в Канаду. А, понятно. Она документами занимается, да? Пока нет, она меня уговаривает, а я туда ни за что не поеду. Тут папа. А, не, ну папа, это понятно. Хотя, Анфис, Канада это не так уж плохо. Поедешь за границу, как-то... Я же просил не выходить из лаборатории. Вита Игоревна, извините, что Анфиса отвлекла вас от важных дел. Лев Борисович, ну что вы, мне было приятно поговорить с вашей дочерью. Она у вас вот такая. Это да. Гражданка Квитко, на выход. Вита, с тебя урок математики. Договорились, я зайду. Эх, где мои 13 лет? Вот. Очередная жалоба на вашу больницу. Ольга Ивановна, ну, вы же лучше других знаете, что жалобы жалобе рознь. Вот, например, в городской больнице обнаружили поломку аппарата УЗИ только после того, как наши доктора опровергли их диагноз. А жалоба Панина, да это просто абсурд. Если пациенты пренебрегают рекомендациями докторов, ну, извините, мы тут просто бессильны. Мне кажется, это уже не первый раз, когда действия Романа Алексеевича Широкова приводят к проблемам для всей больницы. А причина, мне кажется, причина вас, Екатерина Сергеевна. Мы четко сформулировали для Паниной, что повторное эко приведет к огромным проблемам для ее организма. Стоп. Думанский, уточните, о чем вы? Я о вашей бесхарактерности, Екатерина Сергеевна. О неспособности руководить коллективом. Вы каждый раз прилюдно отчитываете Романа Алексеевича, ну так только для галочки. А вот и ныне там. Ну, может, хватит уже с ним цацкаться-то? Очень хорошо. Кто еще считает, что я не способна руководить коллективом? Где я могу найти Романа Широкова? Он у Начмеда, там совещание. Хорошо, спасибо. Позвольте. Да, Валентин Иванович. Вы тоже считаете, что я не способна руководить? Нет, ни в коем случае, Екатерина Сергеевна. Просто я хочу сказать, что с приходом Широкова
Коллектив распался на его сторонников и противников. Простите, а вы себя к кому относите? К сторонникам или к противникам? Молодой человек, я себя отношу ни к тем и ни к другим. А вам не кажется, до того, как пришел Широков, женщины предпочитали рожать в городской больнице, а не в нашей? И еще, если спасение матери и ребенка, невзирая на риски, по мнению господина Думанского, становится системой, так, может быть, это хорошая система? А может, доктор Думанский просто метит в кресло Екатерины Сергеевны? Вот это уже ближе. Или вам, может, что-то новоиспеченный тесть Да. пообещал? Так, Ставицкая, выражение выбирайте. Альберт Александрович, Что, Альберт? будьте добры. Что? Будьте добры тоже. Так, стоп, прекращайте базар, перестаньте. А вы говорите, нет коллектива? Ну, посмотрите, как все заинтересованы, переживают за больницу. И это очень хорошо. Екатерина Сергеевна абсолютно права, докторов здесь винить не в чем, и вас никто не собирается увольнять. Спасибо, Ольга Ивановна. Здравствуйте. Простите, я могу забрать жалобу? Да? Пожалуйста. Благодарю. И я бы хотел поговорить с доктором Широковым. Да, конечно. Пожалуйста, Роман Алексеевич, будьте любезны. Благодарю. Да. Неожиданно. Жена говорила вам, что эко ей противопоказано. Нет. Стася очень хотела. И что за спешка была с этим ребенком? Почему только эко? Были другие варианты, например, суррогатное материнство. Я вообще не понимаю, почему я вас в нашем центре не видел. Ваша жена одна к нам приходила. Это мне урок. Впредь буду сообщать прогнозы только обоим супругам. Скажите, а генетический материал Стаси, вы его сохранили? В криохранилище не успели его уничтожить. Хорошо. Я хочу ребенка. От Стаси. Даю согласие на суррогатное материнство. Так вот, почему вы жалобу забрали. Вы поможете мне? Послушайте, Панин, идите домой. Подумайте недельку-другую. Определитесь, потом приходите. Альберт Александрович, Да, Валентин Иванович. Как вам наша пятиминутка? вы не берите близко к сердцу. Время расставит все на свои места. Ну, я надеюсь. Альберт Александрович, я хотел напомнить вам по поводу профессора для Наташи, дочери. Валентин Иванович, я помню, я как раз сегодня ему звонил. Он сейчас в Анкоре на симпозиуме. Но я думаю, нужно сделать так. Пусть ваша дочь бронирует билеты, делает визу, а он как раз к этому времени вернется в Австрию. Я ему в ближайшее время позвоню, напомню. Хорошо? Спасибо большое. Да. Все, счастливо. Всего доброго. Извините за нескромный вопрос, Ольга, но мы всегда интересуемся причинами, по которым женщины приходят в наш центр. Вы почему хотите стать суррогатной мамой? Деньги? Нет. Ну, а что ж тогда? Суррогатной мамой может быть только женщина, которая рожала. У вас есть дети? Дочка. И муж. Были. Они погибли в автокатастрофе. Для суррогатной мамы нужно и заключение психиатра. Сможете ли вы после такой драмы? У меня есть заключение. Понимаете, мне нужен смысл жизни. А он исчез. Понимаете? А так я могу помочь сделать кого-то счастливыми. Хорошо. Давайте для начала обследуемся. А могу я познакомиться с родителями, для которых буду вынашивать ребенка? С отцом. В данном случае у ребенка, о котором идет речь, есть только отец. А где мать? Прошу разрешить мне использовать генетический материал моей покойной жены Станиславы Паниной. Да Панин уже неделю ходит ко мне с этой просьбой. С точки зрения закона мы не имеем права отказать мужу воспользоваться генетическим материалом умершей жены. Я категорически против. Да, необычный случай. Не избежать кривотолков. Но, с другой стороны, Екатерина Сергеевна, случай уникальный.
Женщина умерла, у нас в криохранилище остались яйцеклетки. После гиперстимуляции яичником нам удалось выделить 4 яйцеклетки. Одну использовали при ЭКО, осталось 3. Почему не попробовать? Что-то тут не так. С суррогатной матерью тоже все непросто, она пережила личную драму. Да, только бы в больнице драм не добавилось из-за того, что мы согласимся на это экспериментальное суррогатное материнство. Я уверен, что если мы ему откажем, он заберет яйцеклетки и может использовать их в другом центре. Ой, не знаю. Ну хорошо, ну давайте попробуем. Не факт, что замороженные яйцеклетки умершей Станиславы Паниной еще способны к оплодотворению. Тогда проблема исчезнет сама собой. А я когда первый раз ваше фото увидел, у меня сразу такое ощущение возникло, будто я его 100 лет знаю. Мне доктор рассказал вашу историю. Да. Жизнь. Ждешь радости, а случается. Вы не расстраивайтесь. А давайте на «ты». Мы же с вами, то есть… простите, сколько вам лет? 29. А мне 33. Я вот всегда пытался представить ту женщину, которая будет… И почему-то представлял такую большую, крупную Матрону с низким голосом. А вы такая… Я думаю, у нас все получится. Конечно, получится. Я бы очень хотела вам… тебе помочь. Тем более я знаю, что такое терять. Ну, давайте уж не будем о грустном. А ты кого хочешь? Девочку. Я бы тоже хотела, чтобы чтобы у тебя была девочка. И на что происходит? Почему я должен несколько часов ждать какую-то карту? Уже из маленький, регистратуры? уже труд. Ну, 3 часа я назад попросил, чтобы мне ее принесли. Смотри, что делается, а? Не успел жениться, уже не знает, на ком зло сгонять. Прямо зведел совсем. Очень хочет в кресло Савчук. Кишка тонкая. А представляешь, как он будет злиться, если все-таки у Широкова и Квитко получится с этим необычным суррогатным материнством? Ой, Надюш, я вообще удивляюсь. Первый раз в жизни встречаю мужчину, который хочет ребенка от умершей жены. Царствие небесное. Ой, чудные дела твои, Господи. Заходи, Надежда. Так, жми мне второй. Ну что, все собрались? Ознакомьтесь, пожалуйста. В договоре о суррогатном материнстве определены права и обязанности сторон. А здесь указано, что ребенок зачат именно из яйцеклетки Стаси. Ну, конечно. А в каких случаях я могу расторгнуть договор? Это на 3-й странице. В этом вопросе закон несовершенен. Как и обычные родители отказываются от своих детей без всяких причин. Также и генетические родители суррогатного ребенка могут. Антон, очень странный вопрос. Все нормально. Я просто привычка, я всегда внимательно отношусь к разделу форс-мажорные обстоятельства. Все нормально. Ну, если честно, то договор этот, конечно, особый. И, надеюсь, все понимают ответственность, риск, на который идет Центр репродуктологии. Так что, если у кого-то возникнут хоть малейшие сомнения… Вы, господин Панин? Нет, я подписываю. Ну, тогда нотариус завери документы. Я лично буду курировать соблюдение условий договора. И если возникнут вопросы, пожалуйста, прошу сразу ко мне. Никаких вопросов нет. Правда, Оль? Да. Тихо, Лёв, ну все, стоп. Надо передохнуть и потом сосредоточиться. Ромочка, ну это катастрофа, ну ты не понимаешь. У нас было 3 яйцеклетки Паниной. 2 мы уже использовали, и ничего, никакого результата, 0. Я понимаю. Лёва, но осталась еще одна. Последняя.
Я и говорю, надо передохнуть. Ром, хочу коньяку. Уверен? Я так не нервничал, даже когда Анфиса на свет появлялась. Дай-ка угадаю. Угадал. Лева, только попытку эту переносим на завтрашний день. Договорились? Можете не комментировать, Надежда Алексеевна. Получилось? Однозначно. Вы беременны. Широков и Квитко. Молодцы. Нет, коллега. Нет, я все понимаю. Вы прошляпили не просто неисправный аппарат УЗИ. Вы прошляпили несколько жизней. И от своего мнения отказаться не могу. До свидания. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Софья Сергеевна. Я бабушка Станислава Паниной. Да, проходите, садитесь, я помню вашу внучку. Благодарю. Я не отвлеку вас надолго. Конечно, я должна была и раньше прийти, но я не могла. Смерть Стаси. Я понимаю. Скажите, это правда, что Антон решил... Ну, вы понимаете? Как бы вам это объяснить? Панин имел право использовать генетический материал, который остался. Звучит это странно. С другой стороны, это повод и для радости. Потому что сейчас суррогатная мать вынашивает ребенка вашей внучки. Нет, он сошел с ума из-за завещания. Оля, ну как там? Я беременна. Антон. Да. Извини. Как сообщили, кто будет, мальчик, девочка? На таком сроке? Да. А я почему-то уверен, что будет девочка. Прости. Ну что, отпразднуем это? Извини, я не могу. Меня в стационар кладут. Нужно заехать домой, взять вещи. А что-то не так? Нет, все хорошо. Просто доктора говорят, первые несколько недель нужно особое наблюдение. Ну так я тебя отвезу домой и привезу обратно. Балуешь ты меня. В прошлом году в Америке умерла моя сестра. Она была одинока и очень богата. Совершенно непредсказуемая, эксцентрична. Она все капиталы завещала ребенку Стасе. С одним условием, чтобы это была девочка, и чтобы ее назвали Фаина в ее честь. Понятно. Почему они так торопились? Да, это все Антон. Все Антон. Он спал и видел эти деньги. Он торопил Стасю, давай. Пока она не погибла. А он жив. Он жив. И не теряет надежд получить Фанины деньги. Послушайте, может быть, он все-таки хочет этого ребенка в память о Стасе? Молодой человек. Ему нужны деньги. Только деньги. Слушай, я получила деньги за суррогатное материнство и за медикаменты в том числе. Больше ты за меня платить не будешь. Хорошо. Все. Только не нервничай. Ты все купила? Да. Отлично. Да. Можно я буду тебя навещать? Да. Пока. Счастливо. Бабушка,
А что вы здесь делаете? Это она? Бабушка, давайте я отвезу вас домой. Сядем, попьем чайку, поговорим обо всем. А? Деньги, деньги. Эти проклятые деньги. Антоша, остановись. Побойся Бога. Это не место для выяснения отношений. И в конце концов, я думал, что вы будете рады. Господи, Господи, дай мне дожить до того момента, когда родится это дитя. Дай мне дожить, когда я увижу, что этот человек ничего не получит. Ой. Что такое? Сердце? Да. У вас валидол с собой? Да. Воды. Ой, мамочка, боюсь, скоро у вас аллергия на цветы начнется. А Антон ушел? Да как же, держите карман, шериф в холле ждет. Я на минуточку. Только потихоньку черепашкой, а то наши репродуктологи за вас Нобелевскую премию не получат. Любовь, что ли? Здравствуйте, Панин. Здравствуйте. Ольга желаете? И малыша. Это вдохновляет. Вдохновляет? Мне кажется, вас не только ребенок вдохновляет. Оля, она удивительна. А как здоровье Софьи Сергеевны? Здравствуйте, Роман Алексеевич. Здравствуйте. Привет. У вас сегодня плановый УЗИ, так что не задерживайтесь. Роман Алексеевич так посмотрел, словно думает, что у нас тут свидание. Оленька, мы взрослые люди, и мы много пережили. Давай не будем обращать внимание на чужие пересуды. Или мы не имеем права на личную жизнь? Оль, ты мне нравишься. Олечка, ты мне очень нравишься. И я не собираюсь этого скрывать. Наденька. Ты мне друг? Друг. Отлично. Сегодня к тебе на прием придет одна пациентка, ну, суррогатная мама, которая вынашивает ребенка Панина. Оля. Вон, помнишь ее? Да. Послушай, нужно будет сказать ей, что она ждет мальчика. Зачем? Хочу проверить морально-этические качества одного человека. Нет, Рома, извини. Тут тебе не кабинет по экспериментальной психологии. Я думаю, мы значение слова «друг» понимаем одинаково. Широков. Когда же это кончится? Здравствуйте. Добрый день. Бедная Стасечка. Она точно так же провожала его, когда он уходил. Простите, а кто вы? Я бабушка жены, покойной жены Антона. Вы присядьте. Спасибо. Поверьте, я знаю, что такое терять. Он убил Стасечку. Нет, вы не волнуйтесь. Вам он ничего не сделает. Потому что вы здесь почти ни при чем. А вот ребенок. Что ребенок? Ой, деточка, я иногда боюсь своих мыслей. Я не хочу, чтобы родился мальчик, потому что Антон откажется от него. Он отдаст его в детский дом. Он может сделать все, чтобы вы не выносили ребенка. Ему нужна только девочка. Только девочка. Ну, почему?
Потому что моя сумасшедшая сестра оставила кучу денег и завещание. Она все завещала дочери Стаси. Поэтому Антону нужна только девочка. Он будет чудовищно богат. Этого не может быть. Поэтому я не хочу, чтобы родилась девочка. О, Господи, грех-то какой. Но я все продумала, я вас спрячу. Я так спрячу, что он вас не найдет и не сможет помешать. Вы не переживайте. Я не дам в обиду этого ребенка. Извините. Я... Оленька, что-то случилось? Вы обычно такая жизнерадостная. Все в порядке, Надежда Алексеевна. Просто переживаю, кто там. Можно понять? Очень хитрый малыш. Все время норовит к нам повернуться попкой. Но, скорее всего, будет мальчик. Мальчик? Вы меня, конечно, извините, но это не ваш ребенок. Я понимаю. Ну просто скажите себе, мальчик это или девочка, мне все равно. Спасибо, Надежда Алексеевна. Но он все-таки живой. Почему вы так говорите? Разве ему что-то угрожает? Он не просто живой, он здоровенький. Софья Сергеевна, что случилось? Вам плохо? Ну, почему? Почему Бог забрал Стасеньку, а не меня? Я такая слабая. Я не могу защитить даже ее память, тем более ее дитя. Вам не нужно никого защищать. Мы делаем все, чтобы... Ой, доктор, что вы можете сделать? Что? Я этой женщине, которая взяла на себя роль Стаси, все объяснила. Это стоило мне больших усилий. Но она ничего не поняла, понимаете? Подождите, она не вы услышала. Вы говорили с суррогатной матерью? Ой, какое ужасное слово. Ужасное. Неужели вы не понимаете, что ей сейчас нельзя волноваться? Ну что же вы делаете? И потом вы не можете предположить, что Антон Панин может хотеть этого ребенка. Это вовсе не из-за денег. Да чего же вы наивный молодой человек? Он просто не знает еще, кто родится. Да вы не волнуйтесь, вы присядьте. Ну, не стоит так расстраиваться. Вы же знаете, что ваша беременность уникальна. И если доктор Широков говорит, что нужно оставаться в стационаре, значит, надо. Я по другому поводу. Вы сказали, что если возникнут вопросы, сразу к вам. Да. Я хочу разорвать договор. Так, погодите, давайте я тоже присяду. Давайте-ка еще раз. Вы хотите разорвать договор о суррогатном материнстве? Я чувствую ответственность за этого ребенка. Я не могу даже мысли допустить, что он пострадает. Я заберу и усыновлю его. А почему вы решили, что он пострадает? Здесь была бабушка покойной жены Антона. Она мне все рассказала. Она сказала, что Антон затеял все это ради наследства, если родится девочка. Мальчик ему не нужен. А УЗИ показала, у меня будет мальчик. Наденька, спасибо тебе огромное. За что? За что? Наворожила суррогатной маме мальчика. А я не наворожила, Роман Алексеевич. У нее мальчик. Роман Алексеевич, я не понимаю, что происходит? А что случилось? Что происходит? Меня не пускают к Ольге. Приказ начмеда. Приказ начмеда даже я выполняю. Хотя мне этого иногда не хочется делать. Я не понимаю. Раньше всегда пускали. Я просто хотел поговорить. Узнать результаты УЗИ. Сейчас ей нужно побыть в тишине, без всяких разговоров. А про УЗИ я могу вам рассказать. Сейчас пока тьфу-тьфу-тьфу, все в порядке. Не волнуйтесь. У вас будет мальчик. Мальчик? А что такое?
Вы не рады, что ли? Послушайте, парни, давайте серьезно поговорим. Что там за история с наследством? Где вас тут курят? Пойдемте. Да будь оно проклято, это наследство завещание. Но она всю жизнь перевернула. Стася будто с ума сошла от этих денег. Но она без родителей росла. И Софья ее воспитала. А что с родителями? Она их никогда не видела. Бросили на бабку и чау. Живут сейчас где-то, наверное. Я ей говорил. Брось эти чудеса медицины. Давай просто жить, просто жить. Даст Бог девочку. Будут деньги. К тому же мы не бедствовали, я нормально зарабатывал. Меня сейчас больше интересует ваша нынешняя история. Ну да. Оля. Я ее когда первый раз увидел, сразу понравилось. А сейчас, когда она носит моего ребенка, мальчика, нафиг эти американские деньги. Вы только скажите, чтобы меня к ней пустили. Ну, давайте так, я сам с ней сначала поговорю. А вы попытайтесь переубедить Софью Сергеевну. Но больно на нее смотреть. Думаете, я не пробовал? Она не слышит меня. Ну, Стася для нее все. А что я скажу? Что я скажу? Бабушка, я полюбил другую женщину. Здравствуйте. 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 Ой, как хорошо, что я вас нашла. Вы только не волнуйтесь. Я ничего плохого вам не сделаю. Не переживайте, пожалуйста. Вы хорошо себя чувствуете? Спасибо, хорошо. Слава Богу. Ничего, ничего. Мы не пропадем. Я помогу вам воспитать нашего мальчика. Да-да, мальчика. Екатерина Сергеевна, ну а чем мы рискуем? Мы рискуем состоянием суррогатной матери, которая вынашивает уникальную беременность, инициатором которой стали вы сами, Роман Алексеевич. Екатерина Сергеевна, неопределенность для Ольги еще хуже. Она переживает по поводу ребенка. Разрешите им посещение. Пусть они поговорят. А потом выкидыш после такого разговора. И наш славный доктор Думанский… Да плюньте вы на Думанского. 2 человека не находят себе места. Ладно. Только сначала удостоверьтесь, что наша суррогатная мама в состоянии вести с этим Паниным адекватные беседы. Хорошо, конечно. Вы знаете, в нашем роду рождались только девочки. Ой, да что я? Это вам. Ой, да что вы не... Я сама приготовила. Вот это вкусно. Попробуйте. Спасибо, только я сейчас не хочу. Ну, не обижайте старуху. Вы знаете, мальчику это тоже понравится. Ну, попробуйте. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть, да. Здравствуйте. Здравствуйте. Ольга, подождите. Вам не нужно этого есть. Вы что? Не нужно, я говорю. Вы могли подумать, что я могу накормить беременную женщину чем-то несвежим? Софья Сергеевна, разрешите, просто… пожалуйста. Послушайте меня. Вот, пожалуйста, пожалуйста, Софья Сергеевна. пожалуйста. Просто сейчас Ольге не рекомендовано сладкое. Ну, тем более консервированное. Но замечательно, что вы о ней заботитесь. Я очень этому рад.
Извините, пожалуйста. Я не знала этого. Я не знала. Ничего, ничего. И вы знаете, сейчас уже скоро тихий час. Давайте мы не будем беспокоить Ольгу. Хорошо. Мгм. Да. Тихий Да, час. Вот. Ой, тут, пожалуйста. Ой, спасибо вам большое. Это отдадите кому-нибудь, кому можно. Пойдемте, я вас проведу. Скажите, пожалуйста, я могу изредка навещать вас? Конечно. Здравствуйте, сестричка. Здравствуйте, доктор. Я слушаю вас внимательно. Софья Сергеевна, вы замечательный человек. Я, честно говоря, и подумать не мог, что вы станете опекать женщину, которая вынашивает ребенка вашей внучки. Поживите с моё, молодой человек. Я вас прошу, поговорите, пожалуйста, с Антоном. Ну, ему ведь тоже нелегко. Он потерял жену. Решился на такой отчаянный шаг. Мы с ним говорили. Он не оставит своего сына. Я ему верю. Я бы тоже хотела поверить. Да не могу, Стася все время перед глазами. Это же он втянул ее в это дело. Нет, в этом вы не правы. Инициатором походов в наш центр репродуктологии была Станислава. Антона я вообще видел здесь один раз. Стася? Да. А почему же он никогда мне об этом не говорил? Ну, наверное, просто оберегал вас. Вы думаете, что Антон не из-за денег? Думаю, что нет. Спасибо вам. Да не за что. Спасибо. До свидания, доктор. Здравствуйте, сестричка. Здравствуйте, доктор. Блин, с этой писаниной совсем крыша едет. Ты же говорила, что веришь мне. Я верила. Мальчик, это наш единственный шанс быть вместе. А как же наследство американской тетушки? Плевать на это наследство. Как ты тут без меня? Честно, плохо. Выйдешь за меня замуж?